Пририсовываем звезду. На 14 звеньев звезду снял. Наколеновал от 110. Звезда от 125 на 16 зубов. Обезжириваем все это херь. Обезжириваем со всех сторончик. Потом здесь немножко накернили. Тут вот такая фаска есть, накатка. Вот. Нанесем сейчас герметик, фиксатор резьбы. И запрессуем так же, как выставить метки звезды. Видите, шпонка есть. Вот ровно, если смотреть от шпонки к центру, то звезда должна быть между, между зубов должна попадать линия. Вот эта вот вся линия. Вот от центра шпонки до центра вставки, пальцы запрессовал, центр звезды. Вот тут не вот так, вот центр должен попасть. Также потом берем просто свечной ключ и аккуратненько забиваем.